Всем привет, с вами онлайнер, и это продолжение цикла «Реальная Россия». Всем привычна такая история, что люди из маленьких городов уезжают в большие за возможностями, работой или просто за лучшей жизнью. Но есть и обратная история, когда из большого мегаполиса человек уезжает куда-то очень-очень далеко в поисках чего-то своего. Например, чтобы жить на одном из островов в районе Владивостока. Итак, 5-й выпуск «Реальной России». Поедем по заливу? Да, сейчас залив замерз. Бухта Спокойная это называется. По бухте Спокойной. Сейчас перемерзла и едем напрямик. Меня зовут Данил. Да, живу на мысе Охлёстышева, в самой южной части Русского острова, прямо возле моря. Зимой в себя ухожу. Не контактировать с людьми, не общаться, то есть быть с самим собой. Здесь глубина просто небольшая, на приливе, где-то максимум по колено, по бедро максимум, вытащить можно. И течения здесь нет никакого. Приехали в серф-лагерь Свел. Первый год, да, первую зимовку я здесь живу, это для опыта своего. Да здесь на самом деле в таком состоянии сейчас все. В этом году был сильный майсак, тайфун. Этот тайфун, наверное, говорят, это сильнейший тайфун за 50 лет. То есть он разрушил много построек в Приморском крае, то есть он дороги аж съедал, асфальтированные. Вот эту дорогу всю размыло, я эскаватор заказывал. Здесь, все красиво было, везде трава росла. После тайфуна этого ничего не осталось. Волны достигали 5-10 метров, то есть очень большие были. То есть прям страшно было, грохотало сильно. Это баня. В этом году я решил здесь жить, чтобы опять же зимой пожить, чтобы понять, как в принципе здесь быт наладить, чтобы база круглый год работала. Еще ничего не воровали. Ходят разные люди. Так, здесь я живу с сыном, либо один опять же. Здесь диван, печь, это газовая печь, это печь дровяная, я греюсь, она греет, в принципе, всю баню. Здание, баню поставил таким образом, чтобы здесь окна было с южной стороны, соответственно, солнце встает, а на южной стороны греет, прогревает эти два помещения. И там дальше. Опять же, так как это жилое помещение сейчас, мой дом, из-за этого здесь умывальник, там я воду храню. Здесь парная. Данила летом, Данил зимой. Два разных человека, потому что у меня насыщенная жизнь, очень много общения летом, я даже не справляюсь с этой насыщенностью. А зимой я, наоборот, отдыхаю, я книжки читаю, мне это больше нравится. Я не только здесь, самоанализом занимаюсь, то есть я планирую следующий сезон, опять же расписываю его. Строю кухню, газ, можно укрыться, столовая и, соответственно, кухня со всеми приборами. Там сейчас внутри хлам. Там уже ближе к весне набираю персонала, сотрудников ищу. Ой, мне очень нравится. Прям, я кайфую. От одиночества. Мне нравится здесь поближе как-то к природе. Я всегда хотел.
Мне нравится там печь топить, мне нравится просыпаться с лучами рассвета. То есть здесь рассветы каждый день встречаю. Ну, здесь природа прям. Здесь, ну, я наслаждаюсь. Я не хочу, я в город езжу, но я прям хочу быстрее вырваться из города, чтобы здесь оказаться. В Москве был. Я в Москве родился, жил 17 лет. Не знал вообще, кем я хочу быть, там, что делать, куда идти. Приехала тетя Роза Давлетовна и позвала меня, говорит, приезжай в Владивосток ко мне, посмотришь, как у нас здесь море, девочки. Что-то так получилось, я в медицинский поступил. Мне как-то понравилось. Я что-то ездил постоянно в Москву своим друзьям, потом я понял, что ну уже все, расходятся у меня, ну, какое-то видение мира, что ли. Неинтересно там с своими школьными друзьями было находиться, да и вообще Москва как-то я устал. В Москве человек, ну, живет, грубо говоря, каждый сам за себя, ну, как бы выжить там, да, то есть вот работают, то есть, не знаю, для меня Москва это просто город роботов. Я проникся как-то в Владивостоку и полюбил его, мне прям очень понравилось. Потом я там серфингом начал заниматься, и все, я понял, что Владивосток это как бы это моя жизнь, и то, что я здесь как бы надолго, я никуда не приеду. Здесь люди другие, мне нравится, когда смотришь вдаль, и ты не видишь, ну как бы, ты видишь горизонт, то есть в Москве такого нет, ты видишь только дома. И мне нравилась природа, потому что здесь вот полчаса, и вот здесь уже дикая природа, грубо говоря. Тишина, то есть, ну, этого нет в Москве же. Отучился в университете и должен был интернатуру проходить в Анадыре. То есть там, соответственно, хорошая заработная плата. 150 вроде бы тысяч. Сколько это? 13 лет вроде назад было. В этот год отменили базовую интернатуру. Я проходил интернатуру в стенах университета, и я остался в Владивостоке. За год у меня вся жизнь там поменялась. Я уже и бизнес свой открыл, маленький магазинчик там, сувенирной продукции в Владивостоке. То есть и машину купил, короче, там у меня с девушкой вроде все хорошо, то есть и ну, как-то ну, круто стало в плане жить. Я думаю, да нафиг это надо. Короче, и все, они потеряли врача. Тут на север хочет поехать. Кому нужен север, если, ну, там, деревни какие-нибудь? Ну, мы же с девушкой хотели поехать пожить где-то в другой стране. Ну, и так получилось, что мы расстались, и мне там тяжело было. Продал машину, бизнес продал, короче, все продал, с концами уехал. Сначала в Москву. Потратил большую часть денег и поехал в Азию, сначала на Бали. Это было очень круто, столько эмоций, блин, просто как будто в раю. Ну, я понимаю, что я сижу и понимаю, что, блин, ну, что я здесь делаю? Просто здесь никакого развития, я здесь себя реализовать не могу, то есть здесь, ну, я здесь чужой, то есть. И потом приехал в Владивосток, это мой город, и мне здесь рады, у меня здесь друзья, у меня здесь знакомые. И, то есть, ну, и тогда у меня возникла идея создать серф-школу. Получается, я купил китайские сапы надувные. Надувной сап, ты его качаешь, как бы, и с веслом ходишь по воде. И эти сапы поперли просто конкретно. И весь лагерь, то есть я был не серф-инструктором, а сап-инструктором все лето. Я не ожидал такого вообще. То есть ввел в Владивосток новую моду по сапам. То есть у нас весь Владивосток балдеет сапами. У нас здесь мировой рекорд ставили. Там вроде бы 1000 людей на воде. Ну, а сейчас, кому не лень, занимаются этими сапами, но, слава богу, у меня серф-лагерь наконец-то превратился в серф-лагерь, а не в сап-лагерь. Так, там у нас душ делается, вот здесь панели солнечные стоят. Ну, есть генераторы, да, бензиновые, это солнечная панель. Ну, и опять же, я в этом году ее поставил, чтобы, ну, поэкспериментировать зимой, как будет работать. Сейчас в итоге не справилась. У меня замерз аккумулятор.
Сколько раз у меня было времени, когда я просто опускал руки, я думаю, ну, каждую зиму я думал, ну, что мне делать? Ну, блин, пойти в таксисты, то есть, ну, идти и работать, ну, хорошая должность, там, директором, ну, кто меня возьмет, то есть, я не хочу людей подставлять, то есть, пойти до сезона поработать пару месяцев, что я там могу сделать, то есть, ну, только лицо свое показать и все. Там копейки эти считаешь, какие-то проекты берешь непонятные, копеечные и вывозишь зиму. Потом лето, как бы, ну, ты занимаешь деньги, вкладываешь в проект, и потом поллета работаешь на то, чтобы кредиты закрыть, эти займы, а потом последующие поллета ты работаешь, ну, хоть чуть-чуть накопить денег, ну, для того, чтобы зиму просуществовать. То есть, ну, вот, это как бы, ну, вот, выглядит так моя жизнь. Допустим, вот здесь вот территория. Когда я сюда первый год приехал, там на мысе, ну, была классная полянка, да, то есть и дорога проходила. А люди летом, я смотрел, очень много кто мусора оставляет. То есть это как, знаешь, это нормально. Почему-то людям, из деревень очень много людей это делают, потому что я, ну, прям за руку хватал. Приезжают, отдохнут, пакеты оставят такие и уезжают. Я говорю, а это что такое? Они такие, ну вот здесь же убирают. Кто здесь убирает? То есть, ну, Данил. Допустим, вот на Сахалине я был, первый раз был, я был шокирован. Там так чисто, так аккуратно. То есть там тротуар положенный, то есть, ну, прям красиво все. То есть все дворики ухоженные, мусора нигде нет. То есть это, ну, кто это делает? Это администрация делает. То есть у нас здесь постоянно администрация меняется. Портовый город, то есть здесь стекается очень много денег, и, соответственно, сейчас коррупция очень развита, и все пытаются наживиться, да, то есть и уйти с этой должности. Ну, это как бы и губит город. Ну, у нас здесь очень много случаев по поводу мэра. Мэр выдвигается, ну, все, он работает, то есть человек прям, ну, это люди за него проголосовали, то есть он видно, что он работает, он хочет ради Владивостока, он здесь родился, он здесь рос, он хочет ради этого города что-то делать, развивать его, а ему, потом он в Инстаграме пишет, что я ухожу, то есть там, ну, все возвращается в круги, он уходит, ставит своего мэра, и, соответственно, у нас опять грязно, у нас опять какие-то площадки не делаются и так далее. 2013 года, как у меня появилась идея заниматься лагерем. И вот я, короче, с того времени бился каждый год, ну, как можно арендовать эту землю хотя бы там у администрации, у государства, то есть вообще у военных, ничего не было понятно. Я каждый год кому только не писал, и Путину писал, там, еще кому-то писал, короче. И вот я постоянно эти письма. Когда это было 2 года назад, более-менее что-то сдвинулось с места, когда мэр города Владивостока сказал, чтобы все незаконные постройки были разрушены. Ну и дошли до лагеря. Ну и потом там такая шумиха началась в Инстаграме, потому что лагерь существовал давно, там уже работал 3 года, у него там фанатов было много. Ну и в принципе это одно место, где одна из вообще, это вторая школа вроде бы в России, где можно было серфингом заниматься. Короче, мы отбили снос у мэра, мэр сюда приезжал, я его встречал. Опять же, лагерь был палаточный просто, то есть и никаких построек здесь не было стационарных, соответственно, я закон не нарушал, я терпел, то есть я верил в свой проект. И так как сейчас социальные сети стали лучше, и как раньше было в Владивостоке, то что до людей просто не достучаться, ну, то есть до правительства, до администрации, а сейчас это легко сделать. Ну, там люди посоветовали, как можно взять этот мыс, ну, эту территорию в аренду через корпорацию развития Дальнего Востока, через КРДВ. Написал бизнес-план, бизнес-проект, ну, прям такой большой. Ссылаясь на законодательство, на, опять же, рекреационную зону, которая здесь, я изменял проект свой для того, чтобы проект был автономным, для того, чтобы он не нарушал никакие законы. Ну и, соответственно, этот бизнес-план я сделал как школа серфинга.
серфинг — это все-таки олимпийский вид спорта сейчас, и эта база может готовить спортсменов, либо она хотя бы может служить адаптационной базой к Олимпиаде. Ну и вот сейчас только взял ее в аренду. Ну, на 50 лет как индивидуальный предприниматель и под реализацию своего проекта тренировочная база по серфингу. Ну, здесь мы катаемся. Вот сегодня волна пришла, в принципе. Ну, по идее, сегодня полметра, вот оно. Вот это вот колотый лед, это шуга называется. Шуга и лед прибило, кататься невозможно. Зимним серфингом занимаются те, кто уже умеет кататься. Ты нырял в прорубь? Вот. Какое ты ощущение испытывал, когда нырял? Ну вот, то есть ты представь, что каждый раз, когда ты в воду, тебя замывает волна, ты испытываешь такое ощущение. Тебя перехватывает дыхание, твой организм испытывает шок. Что, я тогда быстро переодеваюсь, залазю. Что, погнали? Сейчас вот покатался, набрался энергии. Завтра много дел сделаю. Может, даже сегодня уже. Без аренды земли очень тяжело было. То есть аренда земли только вот в прошлом году появилась. Из-за этого как-то более, то есть, доход появился. Ну, что сейчас будет, то есть, вот аренда есть, то есть, и как в последующем будет, это непонятно. То есть, когда ты входишь в свободный порт Владивосток, там есть определенные условия. Мне надо реализовать этот проект, соответственно, надо вкладывать деньги, то есть, и его реализовывать. Я думаю, все Владивосток будет развиваться, и Владивосток будет становиться лучше, да и в принципе Россия. То есть я как бы позитивно всегда думал, и я верю в людей, и поворачиваю вспять, да, то есть и смотрю, там фотографии старые, смотрю, там 3 палатки стояло каких-то, а сейчас, спустя некоторое время, там 6 лет, то есть какая-то база, да, находится, у меня там 10 сотрудников работают, и с каждым годом все больше и больше людей, с каждым годом все больше серферов появляется. Я показал лагерь, если ты летом приехал, то есть внутри, то есть это как, не знаю, существо лагерь, то есть оно живет, то есть оно развивается само по себе, то есть я проецирую свою как бы, свое видение мира, то есть я в лагерь проецирую. Каждому рады, то есть и это не только как коммерческий проект, да, то есть ты приехал там, отучился, уехал, то есть здесь тебе чаю предложат, то есть здесь ты можешь отдохнуть, приехать с комфортом, здесь каждый на костре, ты можешь вечером встретить за одним костром там и предпринимателя крупного, который зарабатывает там много денег, и студента за одним костром, и все общаются, все поют песни, и лагерь, он объединяет людей, очень много кому жизнь поменял лагерь, кто-то здесь свою любовь встретил, кто-то переоценил вообще свою жизнь. Ну, мне кажется, люди, которые нашли себя, они счастливые, то есть несмотря на сложности, которые в жизни они испытывают, они часто испытывают как бы сложности. Мне кажется, в этом может быть и фишка жизни.